Сегодня производятся танки четвертого поколения, но большинство боевых машин на вооружении армии мира третьего поколения, которые были модернизированы до четвертого, постоянно дооснащаются новейшими технологиями, чтобы поддерживать их актуальность на современных полях сражений. Со времен Второй мировой войны танки сильно изменились. Современные разработки основных боевых танков ведутся европейскими странами – Россией, Китаем, Южной Кореей и Японией. Вот 10 самых мощных и внушительных из них, по моему мнению, а вы свои мнения и свои варианты можете оставлять в комментариях. Первое место – Россия и Т-14 «Армата». Новый Т-14 – это основной боевой танк нового четвертого поколения, который уже считается одним из лучших танков в мире. Маневренный зверь весит около 55 тонн и вооружен гладкоствольной пушкой 2А-82-1М калибра 122 мм. Вспомогательное вооружение состоит из пулемета «Корт» с 300 патронами, печенек или пулемет ПКТМ с 1000 патронами. И еще «Армата» оснащена системой активной защиты. Управляться всей этой мощью сможет экипаж из 3 человек. Башня танка небольших размеров по сравнению с конкурентами. Это делает танк менее уязвимым для противников, в нее сложнее попасть. В движение Т-14 приводит дизельный двигатель мощностью 1500 лошадиных сил с минимальным ресурсом 2000 часов. Второе место США со своим М1А2С Абрамс версии 3. Абрамс – это танк третьего поколения, который выпускается с 1979 года. Он был модернизирован до стандартов четвертого поколения. Абрамс оснащен передовыми функциями, например, системой активной защиты Трофи израильского производства. Основное вооружение танка – 120 мм гладкоствольная пушка М256А1, стреляющая различными снарядами, основным из которых является снаряд М829 с объединенным ураном. При этом танк остается уязвимым для бронебойных оперенных подкалиберных снарядов, которые могут использоваться, к примеру, танками российскими Т-90МС и Т-14 «Армата». Третье место Германия со своим 2А7+, Леопард. Еще во время Холодной войны Леопард и Абрамс существовали как единый западногерманский и американский проект, но со временем страны решили пойти разными путями и разрабатывать свои основные боевые танки независимо друг от друга. Сегодня Леопард 2 является одним из самых экспортируемых европейских танков и самым производимым западным танком после американского Абрамс. Леопард 2А7+, является модернизацией Леопарда 2А6, вооруженного 120 мм гладкоствольной пушкой Rheinmetall с длиной ствола 55 калибров. Существует также возможность обновления варианта Леопард 2А4, Леопард 2А5 с короткой 120 мм пушкой, длина ствола 44 калибра, до последнего стандарта Леопард 2А7+. Танк имеет усиленное бронирование, в том числе боковых проекций днища. В последнем случае повышается противоминная защита. Четвертое место Израиль со своей Меркава 4М Windbreaker. Израильтяне являются мировыми лидерами в разработке танков и создали несколько очень уникальных основных боевых машин. Необычно, что основной боевой танк может также использоваться в качестве бронетранспортера. Он оснащен передовой израильской системой активной защиты Трофи, системой, которую даже Америка купила у израильтян и установила на свои танки, а также комплектуется улучшенной навесной броней и оснащается новой боевой информационной системой Zayat. Меркавы по уровню защиты превосходят и американские М1А2 и немецкий Леопард 2. Определенное преимущество с точки зрения живучести дает и необитаемая броня. Пятое место Франция со своим Leclerc XLR. Как и новым российским танком Т-14 «Армата», французским Leclerc тоже может управляться экипаж из 3 человек. Leclerc выпускается с 1991 года, он весит около 55 тонн. Легкий вес увеличивает мобильность и возможность преодоления мостов, а также снижает риск застрять в грязи. Leclerc вооружен 120 мм гладкоствольной пушкой модель F1, 12,7 мм коаксиальным тяжелым пулеметом М2 и установленным на крыше 7,62 мм пулеметом. Leclerc является самым современным вариантом французского танка, что позволяет ему оставаться актуальным на современном поле боя.
Шестое место. Великобритания со своим Challenger 2 Клеп. Британцы тоже модернизировали танк третьего поколения до стандартов 4. Странная особенность Challenger 2 Клеп — его главная пушка — 120 мм нарезная пушка L30A1. Большинство основных боевых танков сегодня используют гладкоствольные пушки, но британцы посчитали нужным придерживаться нарезного орудия. Challenger 2 также вооружен 7,62 мм цепной пушкой L94A1 EX-34 и 7,62 мм пулеметом L37A2. Он несет 4200 патронов калибра 7,62 мм. На Challenger может быть установлена система дистанционного управления вооружением Leonardo Enforcer, 12,7 мм тяжелый пулемет или 40 мм автоматический гранатомет. Седьмое место. Южная Корея со своим К2 Black Panther с ценой более $8,5 миллионов за танк. Это одна из самых дорогих боевых машин, состоящих на вооружении в мире на сегодняшний день. Кроме того, поступив в производство только в 2013 году, Черная Пантера является одним из новейших танков в мире на сегодняшний день. Корейские конструкторы смогли реализовать в этой машине все самые современные достижения, обеспечивающие ей своеобразное мировое лидерство по использованию новейших технологий. Огневая мощь. Основное вооружение составляет 120 мм танковая пушка с длиной ствола 55 калибров, разработанная южнокорейским агентством по оборонным разработкам на основе немецкой RH-120 и производится компанией Hyundai Via. Для подачи боеприпасов в стволе создан автомат заряжания. Подобный автомат заряжания французского типа Leclerc. Автомат заряжания позволяет вести стрельбу до 15 выстрелов в минуту или раз в 4 секунды. Боекомплект к пушке составляет 40 выстрелов, 16 из них размещаются в механизированной укладке автомата заряжания, и еще 24 выстрела в специальных укладках в корпусе машины. К2 Черная Пантера способен автоматически обнаруживать, производить опознание, сопровождать и обстреливать цели без участия оператора. Гидропневматическая подвеска танка обеспечивает танку не только переменный клиренс, выравнивание бокового крена или изменение угла продольной оси машины, но и благодаря наличию новой системе ISU обеспечивается автоматическое индивидуальное управление узлами подвески каждого опорного катка, что позволяет устранять вибрацию при движении по пересеченной местности или по гребенке. Восьмое место. Япония со своим Type 10. Это основной боевой танк Японии 4-го поколения, предназначенный для замены устаревших моделей Type 90 и Type 74. Начиная с 2012 года было выпущено всего 104 танка, что делает его одним из самых редких в этом списке. Type 10 оснащен новой пушкой, разработанной компанией Japan Steel Works. Она стреляет усовершенствованным снарядом, который был создан специально для этого танка, снарядом Type 10 APFI SDS, состоящий из аморфных металлов. Данное орудие в исходном немодернизированном варианте планировалось к установке еще в Type 90, но тогда проиграла конкурс RH-120 L44 по экономическим соображениям. Несмотря на заметно большую мощность, японская пушка оказалась дороже в производстве. Система управления огнем в состоянии поражать мелкие подвижные объекты. Эта функция сочетается с современной модульной композитной броней. Все вместе дает машине преимущество в бою как с армиями, которые вооружены основными боевыми танками, так и с партизанскими отрядами, у которых в качестве противотанкового вооружения ручные гранатометы. Танк оснащен электронной системой C4I, которая объединяет управление, наведение, связь и разведку. Кроме того, C4I дает возможность экипажам бронемашин обмениваться информацией. Девятое место. Китай со своим Type 99A. Основной боевой танк Type 99 был разработан Китаем и создан для замены устаревшего Type 88. Он находится в производстве с 2001 года, а 99A выпускается с 2011 года. Было произведено более 4000 танков Type 99, что делает его одним из самых многочисленных танков в этом списке, но все же он значительно уступает Абрамсу, которых было произведено более 10 тысяч. Интересно, что эти танки запрещено экспортировать за рубеж. Особенностью Type 99A является наличие лазерного комплекса активного противодействия, способного выводить из строя различные оптические приборы, ослеплять вражеских наводчиков и операторов противотанковых управляемых ракет.
Двигатель мощностью 1500 лошадиных сил обеспечивает почти 55-тонной машине хорошую подвижность. Основное вооружение является гладкоствольная пушка ZPT-98, нелицензионная копия советской 2А-46. Ствол размещен в теплоизоляционном кожухе. Автомат заряжания электромеханический, также скопирован с советского образца. Ранее Китай приобрел несколько танков Т-72 на Ближнем Востоке. При его использовании скорострельность 8 выстрелов в минуту. Боекомплект 41 выстрел раздельно-гильзового заряжания. В автомате заряжания 22 выстрела. На вооружении состоят бронебойно-подкалиберные снаряды с отделяющимся поддоном, кумулятивно- и осколочно-фугасные боеприпасы, ПТУР 9М119 «Рефлекс», а в сотрудничестве с Израилем бронебойно-подкалиберный боеприпас из объединенного урана. 10 место – Россия со своим Т-90 МС. Т-90 – это российский основной боевой танк третьего поколения, который впервые поступил в производство в 1993 году. По сути, он является модернизированной версией Т-72, основного образца советского танкостроения. Основным вооружением Т-90 является 125 мм гладкоствольная танковая пушка 2А-46М, а также дистанционно управляемый зенитный крупнокалиберный пулемет НСВ калибра 12,7 мм. Комплекс вооружения позволяет уничтожать цели с места, сходу, днем и ночью, в условиях плохой видимости всеми типами боеприпасов, в том числе и с дистанционным подрывом, с места командира и наводчика. Танк Т-90 МС имеет всеракурсную многоуровневую защиту от обычных боеприпасов, управляемых артиллерийских снарядов, ТУР и РПГ. При сохранении традиционных для российских танков низкого силуэта, оптимальной массы, высоких показателей подвижности и способности сходу на высоких скоростях преодолевать самые сложные препятствия, танк Т-90 МС обладает высоким уровнем защиты и живучести.